How was your sleep, everybody? Как вы спали сегодня? Today no good. No good. Today. Oh, no good. Sleep. Okay. Mostly other okay. В основном too much drinks. Порядке. Different man. Come. Like normal dreams or weird dreams? Странные сны или нормальные сны? Sometimes people have very horrible dreams. Иногда у людей очень страшные сны, странные. Nightmare. Сегодня кошмар видим. What happened? Lion is eating? Not lion, like robbers, bandits. They came, they want to shoot somebody, and I was with my friend. Какие-то ограбители. And I thought that now he would shoot us. But he didn't. But we were. Мы были готовы к тому, что нас убьют. Now I remember, as you asked. Why are you asking? Just asking sometime to how is your sleep going? Просто я иногда спрашиваю, как у вас сон. Sleep is very connected to your meditation. Потому что твой сон очень связан с твоей медитацией. Meditation very connect in sleep. Очень связаны они. Which type your meditation sleep also going like? Какого типа твоя медитация, сон тоже становится таким. Very, если fear energy, dream will be fearful. Если энергия страха, то more, сон тоже будет страшным. Energy, you have emotional dreams. Если эмоциональное, то эмоциональные сны. Normal dreams, emotion dreams. Обычные, нормальные сны. When very quiet, very silent, very relaxed, dream very relaxed. Когда ты достигаешь тишины, спокойствия, то почти у тебя нет сна. Connected. Ой, почти у тебя нет беспокойства. So sometimes just I asking like. Поэтому я спрашиваю. Like doctor asking. Как доктор вот спрашивает. What? Like you say I have fever. Вот ты говоришь, у меня есть жар, например. He asking what you ate yesterday. А ты, он тебя спрашивает, а ты что ел вообще вчера? Anything. So this is connected. Это очень связано. Sleep and meditation. Сон и медитация. Life connected. Therefore asking. Поэтому и спрашиваю. Sometime I ask. Один раз я. People, how is going sleep? How you are? Спрашиваю. Everybody okay or not okay? Хорошо ли всем? Sometimes нет. Some people okay, some people иногда not okay. Sometimes кому-то хорошо, okay. Кому-то sometime нет. Иногда всем хорошо. Disturbed also. Иногда всем something как-то не очень. Second step, I have everyday dream. После второго шага каждый день мне снится сон. I remember my dream. Now I see every day a lot of dreams with my family, with сны к моей семье, with my ex-husband, like that. And why that happened? Почему? And I remember this. Я помню эти сны. Dreams you have before also. Сны у тебя и до этого были, но ты не помнила. Да, я не помню. Dreams means only two things happened. Dreams everybody has. Во сне происходят только sometimes две вещи. Sometimes you not remember because your energy is not more wake up. Вы не помните их, потому because, что энергия okay, недостаточно пробуждена. And morning you forget. Утром вы их забываете. Nothing but some as your inside something awakened more. Ночь, по мере того, как внутри что-то пробуждается, начинаешь видеть и запоминать эти сны. Now will be more open. Сейчас will будет be more более, больше открытости, больше открываться awake. Будет. Энергия будет больше пробуждаться. Ты будешь смотреть сны, видеть сны, и однажды ты видишь сон, и ты пробужден в этот момент. Good energy, very deep inside. Когда ты очень глубоко then you see проникаешь. Dream is coming, and you know you looking also dream, and you are waking together. Ты знаешь, что ты смотришь сон. Then which means very deep. Тогда это you're значит твоя energy very deep. You are энергия very deep. Очень глубоко. More awakened. Более пробуждена. Your unawareness is much broken. Твоя неосознанность нарушена. And then one day still will happen. Dream totally dream finish. Dreamless. И однажды случится так, что все твои сны закончатся. Полностью пробуждена и никаких снов видеть не будет. Sleep will be like just сон one будет sleep.
просто no сам отдых, no никаких слов, никаких But снов. This is very connected to your meditation. Это очень связано с твоей медитацией. Когда ты сидишь в медитации один час с закрытыми глазами, Which type your meditation, your sleep will be like that. Как у тебя идет медитация, так же будет и твой сон. Если тихо, то и там же тихо будет. Если беспокойная медитация, то и сон беспокоен. Эмоции поднимаются в медитации, и во сне тоже страх. But it is happening. Ну, это вот так происходит. In meditation, very connected to sleep. Медитация очень связана со сном. And but it is you will know it. Ну, ты это будешь. And now more awakening, so you start. Ты узнаешь это. Remembering start. Сейчас ты начинаешь пробуждаться потихоньку и you will see the dream, and you in dream, you dream is going on, and you will know it. I watching, I'm looking the dream. Уже случилось так, что ты будешь видеть сны и будешь знать, что ты видишь сон. And dream is going. Как бы пробуждена во сне. This is very good, very nice, more deeper, much deeper. Это очень глубоко. Then one day. Dream will be. Then dream is not dream. When you watching in night, dream is happening and you know it. Когда I'm, ты осознан во сне. I'm here, dream is here. Then more distance. Между вами, между тобой и сном есть дистанция. Вот так будет происходить. But this is just if you're doing any meditation, more strong group. Это происходит. Быстрее, если ты проходишь какие-то группы медитационные, ретриты. После второго шага ты глубже погрузишься. Чем больше медитировать будешь, тем больше происходит. И я говорю также, кто делает медитацию или делал какие-то группы или ретриты. Много лет медитирует. It is not only you coming here do meditation. Это не значит, что вы вот пришли сюда, поделали медитацию. To ashram, coming to master, или приехали к мастеру в ашрам, в Индию. Meditation, and when you go back, сделали медитацию. Forget. Возвращайтесь и забывайте you об will этом. Not doing. Then you will be more worst. Тогда вы будете more bad. Еще в худшем Many положении. Many time people left the meditation because they become more bad. Покидали медитацию, потому что жизнь становилась еще хуже, потому что они не делали постоянно медитацию. Continuous cleaning not doing. Не делали постоянное очищение. Then they will be more bad. More darkness come. Ухудшалось все, у них темнота и больше then приходилось. Then they will be more bad. So very much meditation is needed. Так что медитация очень нужна. Going good. Then right. But then still you clean, more deep, more clean, and then one day, more deeper is coming. Больше вы очищаетесь каждый день, тем глубже вы погружаетесь. And when you go back there, forget. Not doing. This no. No meaning. Then nothing will happen. Nothing will happen, even more worse time. Нет никакого смысла приезжать сюда, делать медитацию, но не забывать об этом. He leave the meditation. He don't want to come to master us. He don't want to think about Человек такой забыл о медитации, забыл даже о мастере, I was very good, better than better before. Потому что now I am become more worst. Really not worst. Он говорит, что you not хуже от этого. Therefore become worst. Before you have cleaned. До этого nice он space, очищал, space, очистил space. Какое-то пространство, хорошее пространство. И когда это пространство заканчивается, конечно, вы чувствуете себя гораздо хуже. Нужно чистить пространство всегда, все время. One story has. Была одна история. One master. Был один мастер. He called his one disciple. Подозвал своего ученика. Very good disciple, very Такого. High. Качественного ученика в высоком пространстве позвал его you go in this city, и говорил, иди вот в тот город, езжай. Там есть man, еще один человек. He has, like a guest house, у него есть гостиниц. Он даст тебе последний урок. Teach you. Научит тебя кое-чем. Go there. Иди, езжай. He will teach you something. Он сказал, хорошо. He went. And this man has guest house. И у того человека guest every day coming, был going. Отель.
какие-то гости приходили, уходили, кухня есть, кастрюли там. Когда кто-то покушает, он моет все тарелки, все кастрюли, убирается на кухне. И когда... Тогда все пошли спать, и этот тоже пошел спать. Вдруг среди ночи он услышал какой-то звук на кухне. Пришел. Шум был в кухне. Посмотрел, а этот хозяин моет кастрюли. В 2 часа ночи. Подумал, ну ладно. Пошел назад спать. 5 часов он снова услышал этот шум. Вышел, он опять моет эти кастрюли. Он хотел спросить этого человека, о чем, но хозяин сказал, тихо. Так прошел один, второй, третий день, и вот. Прошло несколько дней. Хорошо, понятно, после завтрака, после обеда, после ужина мыть тарелки и кастрюль, понятно. Но ночью, в 2 часа, в 5 часов утра, это очень странным показалось. Он просто вышел из себя, подумал, что этот человек делает, он с ума сошел. 2-3 ночи. Он взорвался. Он подошел и сказал, я хочу знать, что происходит. У меня вопрос. Отопросил, ну что? Он говорит, я понимаю, когда кто-то покушал обед, завтрак, ты моешь кастрюли и ставишь их на место. Но приходит полночь, ты берешь чистые и снова моешь их. Вот я не понимаю. Хорошо, ладно, но утром рано, в 5 часов утра, никто их не использовал. Ты их мыл 3 часа назад и снова ты их моешь. Этот человек сказал, вот в этом и есть урок. Ты не понимаешь? Тот говорит, нет. Это медитация. Ты делал медитацию много лет? Он говорит, да. You are 10-15 years old sannyasi. Much meditation. 10-15 лет уже с мастером. This is last lesson. Вот это последнее. Вот это ты не делал. So what means? А что значит when you sleeping? Когда ты спишь. Going to sleep, you meditate. Ты медитируй. But as if in middle night you wake up, first thing you clean, because in night again some dreams coming in your. Потому что и среди ночи ты когда просыпаешься, ты снова очистить, потому что пыль сознательно снова оседает. Даже мы не можем этого видеть, но пыль есть на тарелках и на кастрюлях. И так же самое, то же самое с нашим умом. Приходят эти сны. И утром, утром рано. Few hours is gap. In this gap, few hours. За 3-4 часа между мытьем. Это ветерок залетает. Пыль приходит и садится на кастрюле. Так что медитация должна быть всегда. And when you meditate all the time, когда ты медитируешь все время, тогда ты 24 часа очищаешь свое бессознательное. Энергия твоя течет. Ты осознан. Then okay. Тогда then все в порядке. Тогда ты в медитации. So who doing meditation? Так что для тех, кто делает медитацию. For beginners who doing beginning now, who are beginners, first starter, for them I say every day 1 hour. Для них нужно это делать всегда. Hour, а для новичков каждый день 1-2 часа обязательно. Who are little bit older. Тот, кто уже постарше, подольше, я говорю, пытайтесь делать это весь день, удерживать. Будьте в настоящем. Присутствуйте. И чем старше вы становитесь. And then I say, your meditation, your presentness я говорю, has to go in your everything, in your life, ваше присутствие, ваша осознанность должна проникнуть во все сферы вашей жизни. Has to be. Везде.
then your meditation и тогда ваша медитация будет полноценной, идеальной. This is not 1 hour. Do and you say, okay, finish it. Не так, что я один час помедитировал. It is same life. Every day you go to church and do prayer. Это так же, как вы вот в церковь идете каждый день. Thinking, okay, everything right. I'm right. Помолитесь один час. Whatever I do, sin, whatever I do, lie, Father takes me. Чтобы я там неправильно не сделал, там не обманул кого-то, украл что-то. И вот из этого часа это все очищается. Ну, нет. You have to clean. Нет, вы должны очищать сами. Because everybody every day going, somebody Hindu going to temple 1.5 hour. Допустим, индусы, они идут на один час в храм. Мусульман going to masjid. Мусульмане идут в мечеть. Even this very good thing in Muslims, 5 times namaz. 5 times cleaning. В день они намаз делают. Они не знают. This is really the 5 times meditation. Это 5 раз медитацию в день. Every 3-4 hours go again. Через 3-4 часа они снова идут туда. But they need 5 times. If you all the time meditate, then you need no need any namaz. 5 раз. No need any temple. No need to go any church. Постоянно осознанно, то вам не нужно идти ходить ни в какую церковь, ни в какую мечеть 5 раз. Внутри вас будет этот храм, эта церковь, эта мечеть, а внутри нее сидит Бог. Just you have to wake, always with you, God, always with you. Всегда будете с Богом. So this is. Вот так. So therefore I say. Поэтому я говорю. Whatever do strong groups. Какие-то сильные группы проходите. Because I looked also. You some people you doing second step, some я people посмотрела, did кто-то делает второй, третий шаг, кто-то 4-5 шагов, но чистота не приходит. After fifth step, you should be very pure. После 5-го шага вы должны very быть clean. Очень чисты, очищены. Even they're going wrong. Они даже идут неправильно. They're going to drugs even. Они начинают наркотики okay, применять, какие-то drugs. Средства. Then they coming to new people, они new приходят саньясин. К новым свежим саньясинам и говорят, вот Eight наркотики, drugs. Вот это медитация, попробуй. Это у них в кармане наркотики. Приходят в центр медитационный, в Алма-Ате, в Бишкеке, Russia. В России. Everywhere I have centers. Везде у меня центры есть. And my old sannyasin, а старые саньясины, have drugs. У них в кармане наркотики. Drugs take. Они говорят, возьми вот это настоящая медитация. What do you get with meditation? Что ты получишь с обычной медитацией? Fifth step did. Они сделали прошли 5-й шаг. But но this is not work because they not aware all the time. They not trying. С ними ничего не изменилось, therefore, потому что они не были осознаны все время. Therefore they reverse. Поэтому они back. Пошли назад. Back in habit. В свои привычки. Back in unconscious. Вернулись к своим бессознательным вещам. Otherwise, if you be aware, try to be aware. Иначе, life will be more, если вы every moment more high, more beautiful, more пытаетесь delightful. Быть we'll осознанным light постоянно, light ваша light жизнь light. Будет все выше и выше, красивее и красивее. I know when I meditate. Я знаю, когда я медитирую. 8 years continuous meditation. Без остановки 8 лет. And I never had this, in these 8 years as I falling down for any moment. Я ни разу every moment I не упал, не опустился ни на один more, момент. More. Постоянно меня поднимало more, выше и выше и выше. Falling up, а в основном с медитацией происходит again, вниз, вверх, плохо, хорошо. Because they can't keep awareness. Потому что они не могут держать осознанность все время. Если они осознаны no все время, no reason to fall down. Нет никакой причины no reason падать, to go back. Нет никакой причины no возвращаться. Language. Они всегда I идут выше и выше, постоянно, постоянно идут вверх. And when you have in home, и когда у вас meditate, be aware, дома вы медитируете, and then when you come более master, высокими становитесь, еще выше, приходите к мастеру, мастер энергия вас толкает вверх, каждый раз подкидывает, а вы должны, уходя, это сохранить. Потом вы снова медитируете, возвращаетесь, и каждый раз он поднимает вас выше, выше, выше. Вот так должно быть. Радость, блаженство.